Всем здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Посмотрим, да, что у вас там гремит, стучит, там все остальное. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите, не звоните, пишите мне в WhatsApp. Также сейчас у меня проходит супер акция на мой пакет из 4 ритуалов. Вообще у меня 6 ритуалов, я сейчас их все озвучу. Выбираете из этих 6 4 каких-то ритуала, и они будут по супер акции. Стоимость у меня одного ритуала 3000, а сейчас по супер акции будет стоить всего 4000 рублей. Так что успевайте, запись не длинная, будем работать. Какие ритуалы есть? Чистка плюс защита. Это сначала я делаю чистку, через 3 дня я ставлю защиту, потому что, ну, вообще это все как в один я сделала ритуал. Чистка и защита – это как один ритуал. Вот. Далее, ну, они делаются в разные дни. Я сначала делаю чистку, вы поняли, да, а потом ставлю защиту. Ну, я там все объясняю. Далее есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех, чтобы у вас все складывалось хорошо. Также у меня есть ритуал на привлечение мужчины, вашего судьбоносного мужчины в вашу жизнь. Это не приворот, я работаю с высшими энергиями, так что это ваш мужчина придет. Далее у меня есть ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Далее есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания. Я именно на энергетическом, на клеточном уровне. И ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы в торговле, в бизнесе работаете, в сфере услуг, да, вот такой тоже ритуал имеется. Выбирайте. Но если хотите все 6, можно, в принципе, заказывать и все 6, они будут стоить всего 6000, да, вот. А так вообще от 4 акция идет. 4 ритуала выбрали из 6, они будут стоить всего 4000 рублей. Вот. Также заходите ко мне в описание под видео, там еще нажмите, подписывайтесь на мои 2 телеграм-канала, мало ли что с ютубом, да, вот, и также на мой второй канал, называется Елена Таро, меня зовут Елена, да, кстати, вот, и смотрите, там тоже видео выходят у меня различные. Так, что еще я хотела вам сказать, также мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео, вот. Ну, вроде все проговорили, обращайтесь. Работаю я на ментале, с вашей энергией. От вас ничего не требуется. Видео я вам снимаю, вот как на YouTube, да, вы видео смотрите. Также это я вам в WhatsApp, это ваше будет, там, допустим, личный расклад, ритуалы, также я вам в WhatsApp скидываю. Вот. И работаю я с вашей энергией на ментале. От вас требуется только будет фотография. Ну что, давайте посмотрим. Посмотрим. Сейчас. Угу. Так, стучит. Гремит. На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Гремит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Оракул еще добавили. Ну что, давайте посмотрим. Да, тут сигнификации нет никакой. Вот для всех подойдет этот расклад. Кто зайдет. Ух ты, смерть крысам. Вы уходите. Здесь у вас будет греметь то, что уйдут какие-то крысы из вашей жизни. Смерть им будет. Смертушка. Ну, не в прямом смысле. У кого-то и в прямом, конечно, страшное дело. Но какие-то пакостники, мелкие, крупные, но в большинстве своем мелкие, которые, ну, крысы, они что могут? Ну, прогрызть где-то что-то, да, так скажем, сейчас поправлю, простите.
прогрызть где-то что-то, да, подгрызть вашу энергетику или еще что-то сделать, да. Вот говорят, им наступает смерть. Смерть. И четверка пентаклей, вы входите в какую-то стабильность, будет у вас стабильность в жизни, да, и вам мир здесь открывается полностью. А еще что гремит у вас? Гремит то, что вы перерастете какие-то события в своей жизни, да, гремит то, что вы вырастете как бы над собой, и еще гремит то, что вы уже скоро мир тут о вас узнает, у кого-то даже так, целый мир гремит. Гремит то, что вы еще не знаете, а то, что вы очень уже большая, и вы уже можете перемахнуть через вот этот забор, через вот эту кирпичную стену, она вам уже не помеха будет. И это гремит. И не надо туда смотреть. Вы не Алиса, и явно гриба у вас нет, благодаря которому вы бы уменьшились. Вам не надо уменьшаться. Вы большая будете и великая, как великая императрица Екатерина. Да? Перепрыгните туда легко, и целый мир будет у ваших ног. А вот каким-то крысам, которые вам пакостили, вот это крысы, видите, им будет смерть. Конец крысам. Это у вас гремит. Да, трансформация у вас еще полностью закончится. Вы изменитесь полностью, вырастете. Вот знаете, как говорят, не надо себя сравнивать с кем-то. Надо себя сравнивать с той прошлой, которой вы были, и какой вы стали сейчас. Да? Не надо себя сравнивать, как у тех, как они, как что. На других не смотрите, смотрите на себя, меняйте себя, и мир будет меняться также в вашу сторону. Стучит то, что удача на вашу сторону идет, и какой-то благодаря какому-то пройденному уроку в вашей жизни, колесо фортуны, шестерка кубков, да, это какой-то урок вы в своей жизни прошли, и теперь стучит в вашу жизнь на постоянной основе солнце. Карта Солнца. Благодаря каким-то знаниям вы обретаете удачу, фортуну и успех. И еще по Солнцу, конечно же, это длительная карта Солнца, солнечные лучи, я не знаю, сколько там они лет до нас добираются, да, свет солнечный, да, но очень долго. В общем, солнце у вас будет в вашей жизни очень продолжительное время. Ну, белая полоса, так еще скажем, да. А вообще солнце это, конечно же, поразительная звезда. Благодаря ей это как янская энергия, солнце, мужская энергия, да, солнце. Благодаря солнцу наша Земля и другие планеты процветают, растут, развиваются и эволюционируют. И это все тоже благодаря Солнцу, да. Солнце наш друг, Солнце наша защита, наша жизнь. Без Солнца жизни нет, не будет на планете Земля. Все замерзнет, да, понимаете. Вот, и говорят, здесь удача в вашу жизнь идет благодаря какому-то пройденному уроку. Это у вас стучит, на пороге стоит. А уже на пороге стоит подарки какие-то. Уже, вот шестерка мечей, это уже движение, движ какой-то. Шестерка мечей, это всегда движение идет куда-то, да, шестерочка мечей. Ну что здесь? Удача, подарки от высших сил, связано это с успехом, клевер и у кого-то с интернет-ресурсами, с миром, с пространством, с интернетом. У кого-то подарки из интернета. Кстати, мои дорогие, тоже благодарю вас за помощь на развитие моего канала, да, за лайки, за комментарии, за все благодарю вас. Низкий вам поклон, пусть вам в миллион раз больше вернется. Ну, а у вас здесь, может, работа какая-то с интернетом будет связана. Также, может быть, кто-то вас поздравит здесь через интернет-пространство. Также я могу здесь сказать, вам денежка какая-то придет. Да, тоже через интернет по клеверу удача будет на вашей стороне, и вы прямо тут будете процветать. Вот.
в вашу жизнь уже входит это, понимаете, уже идет по шестерке мечей. И это уже на пороге у вас стоит. Вот стоят, видите, на пороге. На пороге подарочки. Шестерка Пентаклей — это же тоже карта уроковая шестерочки. Это уроки какие-то вы прошли. И за это вы будете получать подарки. И успех, клевер — это карта тоже длительная, хорошая. Успех вас ждет на длительной основе. Там тоже солнышко, видите, какое красивое, и клевер. Это, ну, клевер, знаете, да, четырехлистный клевер. Это удача, это успех, это счастье. Это у вас на пороге стоит. Дверь открывает. Дверь открывает. Дверь открывает выбор какой-то в любви, в чувствах. Карта рыбы — это чувство. И там у вас будет какой-то выбор. Вы будете выбирать. А по возлюбленным своего возлюбленного будете выбирать. Значит, что? Ну, скорее всего, он будет не один. Ну, может, не возлюблен. Возлюбленный — это обычно один как-то. Двоих сразу тяжело любить. Хотя, конечно, надо стараться любить весь мир, всех людей. Мы здесь все ангелы во плоти. Но у вас здесь будет выбор. Вы изобильно, вы королева жезлов, женщина желанная. А вы знаете, что жезловая женщина для мужчины самая желанная, да? Сначала, конечно же, мужчина внешне оценивает женщину, внешность ее, да, и если она желанна ему, да, потом он уже влюбляется, это же не сразу, да, увидел ее, все, любовь до гроба. Но не бывает такого, вы же понимаете, это только в сказках, наверное, такое бывает, и то навряд ли, да. Надо узнать человека, надо познакомиться, надо... Любовь приходит, в общем, со временем. Все мы это знаем, и здесь то же самое. Ну вот у вас предстоит выбор в чувствах, да, кого же вы любите и с кем же вы будете. Это вот так. Это у вас дверь открывает и на порог ступает, Двойка кубков, говорят. И вы становитесь истинной женщиной, почувствуете себя наконец-то женщиной, да, а не просто человеком, да. Некоторые мужчины вообще женщин за людей не считают, да, такое тоже есть. Ага, они вроде человеки, а женщина — это просто женщина. А здесь мужчина какой-то мужчина сделает, ну, вот мужчина, который придет в вашу жизнь, он захочет сделать вас настоящей женщиной. Понимаете, у кого-то беременность здесь может проиграться, и ведет этого мужчину к вам в ваш род, там древо рода. Олень какой-то там стоит сзади. Олень. Девочки, что за олень там сзади? Какой-то олень останется позади. У вас будет выбор. И оленя вы не хотите в свою жизнь. Вы хотите достойного мужчину, а не какого-то оленя. Да? Да, оленя вы не хотите. Вот. И здесь по двоечке кубков. Это ваша пара, это ваш мужчина. И это любовь, это взаимная любовь. Вы выберете, видимо, сердцем. Для кого-то идет беременность. Здесь женщина будет сохранять беременность. Сейчас, подождите. Да. Для кого-то здесь идет беременность. Кстати, в большинстве случаев это для уже таких зрелых женщин от 29 лет примерно и дальше. Выше или как, да, ну больше по возрасту. Для женщин уже более зрелых. Почему-то здесь мне из потока идет. Да, у кого-то будет беременность. Угу. И это у вас уже на пороге стоит, мои хорошие. Да. Так, что-то я хотела еще. Выбор. Что за выбор? Кого вы выберете? Какого-то отшельника вы выберете. Мужчину одинокого. Да. У кого-то он из прошлого, у кого-то он просто на расстоянии. Да, мужчина идет для семьи, этот мужчина.
вы с ним станете королевой пентаклей и десятка кубков. У кого-то венчание, это церковь, да, будет даже. Мужчина идет как паж жезлов, как паж пентаклей, идет не с пустыми руками, будет к вам пробиваться, да, аккуратненько по пажам, и всегда с чем-то в руках, да, не с пустыми руками мужчина. Здесь вот сначала он придет с каким-то подарком, который очень будет кстати вам. Видите, он как к платью к вам подходит. Но это не обязательно, чтобы какой-то аксессуар к платью. Ну, может, и аксессуар. Я не знаю, колье какое-нибудь с изумрудами. Да, или что это у нас здесь? Сиреневые у нас какие? Аметисты, наверное, да? Точно не знаю. Ну, не обязательно. А может быть. И здесь, конечно же, мужчина подарит в цвет. В общем, подарок, который будет вам кстати. Да, и здесь, уже на втором свидании здесь подарит что-то круглое. Ну, я не знаю, круглые какие-то серьги, может быть и кольца помолвочные, да, видите, кренделя какие, кренделя прячет, все прячет, сюрпризы вам будет устраивать здесь. Мужчина скучает здесь очень по вам какой-то, да, сидит в отшельнике. Ох, тут ему и титьки показывают, девчонки. Я уж прямо прямым текстом говорю, какая-то женщина, может быть, вы ее узнаете лицо, такая хатушка, такая улыбится вечно, улыбается, на тебе, на, вроде бы там фрукты предлагают, а у самой титьки уже из декольте вываливаются. Ему ничего не надо здесь, видите, он отказывается, сидит в отшельнике. Уйди, старуха, я в печали. Может, и не старуха, но уйди, говорит, от меня, я в печали, говорит. Да, сидит перед телевизором вечерами и чипсы грызет. Ну, может, не чипсы, но что-то ест. Вот, уже пузяка какой отрастил. Вот этот мужчина будет входить в вашу жизнь. Девицу, надеюсь, вы узнали, которая пытается его тут соблазнить, совратить, а он в печали. Не нужна, говорит она мне, не нужна. И что я могу сказать? У кого-то расстояние между вами, для кого-то вы просто звезда, прекрасная и далекая. Я так прикрою ее, карта звезды. Да, и очень чувственная женщина здесь. Вот как-то так. Мужчина по пажам вышел, очень будет аккуратненько в вашу жизнь входить. А что это за мужчина? Король Пентаклей, говорят. Ух, король Пентаклей. И говорят, у кого-то выбор будет. И какой-то еще король мечей по дьяволу идет. И вы будете выбирать. Выбирайте, говорят, короля Пентаклевого. Потому что какой-то еще король мечей есть. Он будет по дьяволу. С ним вам не надо связываться. Какой-то еще тоже. Ну, мечевые это вечно из прошлого. Совсем какие-то нехорошие тут редиски. Вот, говорят, выбирайте короля Пентаклевого, потому что он идет вам в пару. Король, королева Пентаклевая, десятка кубковая. Вот, я хотела раскрыть выбор, в чем будет. Вот, выбирайте короля Пентаклевого. Так, давайте еще посмотрим, что вам Вселенная хочет сказать по этому раскладику небольшому. Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Таро Шудзен сегодня добавим. Высшая сила, ангелы, ваши ангелы-хранители, предки вашего рода. Вселенная вам говорит: древние киты и касатки, пусть все услышат вашу песнь. Звук, глубина. Если кто-то поет, пусть услышат все вашу песнь. Далее. Высшая сила говорит вам: позволь нам даровать тебе талант, будь талантлив, да? Позволь нам даровать тебе талант, чтобы ты мог делиться своими способностями с окружающими. Ну и карта трансформации нам говорит о том, что трансформация ваша скоро закончится, завершится. Ваше высшее Я, оно уже коснулось вас, и скоро вы выйдете на новый уровень и вибраций, и осознанности.
Так, ангелы-хранители говорят вам: будь честен с собой, всегда будь честен с самим собой, когда сталкиваешься с трудностями в жизни. Да, какое-то подавление, подавление, что за подавление? Подавление, ангелы-хранители, что за подавление, я не пойму. Какие-то дьявольские силки, блин. Не сдерживайте свое подавление, короче говоря, да, и будьте честны с самой собой. И предки рода говорят вам: будь благодарным. Да, помогать тебе — это огромное счастье для нас. Мы просим тебя об одном: не забывай изредка благодарить нас в знак своей признательности. Эта благодарность принесет тебе больше радости, чем нам самим. И карта сознание. Сознание. Ваше сознание просыпается, девочки. Сознание. Ну и еще раз благодарю вас за все лайки, за все комментарии, да. Не забывайте отписываться, для меня очень важен энергообмен, да. И, конечно же, я благодарю вас за помощь на развитие моего канала. Спасибо большое, низкий вам поклон. Пусть вам в миллион раз больше всего вернется. Ну и, конечно же, взаимной вам любви, она так нужна в этом мире. На этом все, до свидания.